Уже давно все хабаровчане знают, что М.Дягтерев слов на ветер не бросает, а конкретно с головой ушел в дела. При этом его всегда сопровождает, я бы сказал, трудоголик города Хабаровска мэр Кравчук. На улице Архангельская, 23А, после каждого дождя скапливаются огромные лужи и буквально невозможно выйти. Без болотных сапогов, натянутых до самого подбородка. Но УК ДВ «Союз» решили пойти навстречу жильцам. И они решили все-таки эту столетнюю проблему не без помощи М.Дягтерева и мэра Кравчука. Они построили мост. Конечно, не Крымский, но все же мост. То, что вода попадает в подъезд, среет стену внизу, но это ничего страшного. Это же пустяки, дело житейское. Но и также главное, что за это взяли плату, как за капремонт. Оно и понятно, мосты возводить это дорогого стоит. Жильцы другого дома, узнав, какой классный мост построили по Архангельской, также обратились к нашей администрации. Это подъездная дорожка по адресу улица Белорусская, 33. В темное время суток здесь лучше не ходить. Можно ноги переломать. Постоянно все спотыкаются, получая травмы. Обращались тот же УК ДВ «Союз», который, кстати, и построил тот замечательный мост. Но пишут, что на балансе дома нет средств. Хотели создать ТСЖ, но в этом доме всего 12 квартир. И платежеспособны, к сожалению, не все. Рядом проходит дорога, которую сейчас ремонтируют, но ливневки в ней нет. И при дожде вся вода уходит к ним во двор. Из подъезда вообще невозможно выйти. Очень обидно, что платишь каждый месяц немалые суммы за этот капремонт, содержание и ремонт жилья, а толку никакого. Почему-то сталинки вообще перестали считать за дома, которые нужно обслуживать. Подпишись на канал, здесь самая убойная политика. Вместе мы достучимся до небес.